Так, ну что, ребят, всем здравствуйте. Сегодня я буду играть в игру под названием Метель, как-то там, короче. Ну, думаю, Метель, потому что тут другая все дела. Ну, давайте зачем в инвентарь. Так, опа, выберу с маску. Так, все, иди в игру. Будем начинать с самого первого. Работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее. Так, ладно, не будем. Напилка. Нужно выбираться отсюда. Так, а чё? Ой, это было. Нет электричества. А что нужно делать? Почему спить? Эта полочка достается. Опа. Да. Так, меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали, а сегодня я проснулся в этой жуткой комнате. Какой-то псих закрыл меня в железной клетке и решил позабавиться со мной. Ушел в дальнюю часть дома. Я выбрался из клетки и начал осматривать комнату в попытках найти выход. Входная дверь была надежно заперта, но я нашел терминал и открыл ее. Она вела в ванную комнату. После тщательного изучения комнаты я обнаружил потайной ход в камеру с лифтом. Сейчас я дописываю эту записку, после чего я пытаюсь поднять лифт вверх, пока маньяк не вернулся. Я надеюсь, что я нашел путь к спасению. Этот кошмар скоро закончится. Пароль — это север, запад, восток и юг. Так, ладно. Это что? Ключ застегнул. Твою же мать! Что это нашел? Кого? Ладно, залезаем в клетку. Что я куда? Применить. Опа. Нужно поскорее вернуться в клетку. Закрываем. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из Закрой клетки. дверь. Сейчас, походу, этот маньячий не придет. Ну, давайте посмотрим. Ага. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Что ты смотришь? Здесь все так. Все вроде вон закрыто, люк парадный. Ой, ну мне сейчас чуть сердечко не ёкнуло. Ладно, давайте. Вылезаем дальше. Нет электричества. Да ну! Как я это все? 1, 2, 3, 4. А, типа север. Типа 2, 7, 0 и 8. 2, 7, 0, 8. Опа! Куда? А дверь-то куда? Опа! Это дверной. Это что? А, дверной засов. Отвертка. Опа. Так, что это? Болторез. Ну, я эту игрушку уже знаю. Так, мы сразу берем. Отвинчиваем отсюда. Так. И все, и идем залезать вверх. Все, найс. Так, погоди-ка. Что-то Что-то не так. здесь не так. Надеюсь, все. Видимо, показалось. Опять чуть сердечко не ёкнуло. Так, давайте заходим. Все, ребят, давайте сейчас я быстренько все пройду. Он мне принесет ключик. Так, тут. А это что за тип? Так,
там лифты, так ладно. Все. Опа, подарочек. Еще давай, это нам надо. А там, скорее всего, будет ключ. Это для, чтобы не вкусить. Так, погоди-ка. Ой. Что-то здесь не так. Ну все, да давайте просто спидраним уже эту игру и все. Спидраним игру. Черт, Что это за шум? нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Это походу тот чувак Макс, скорее всего. Быстрее. Давай, давай, быстрее. А ну, живо открывай дверь. Чуть сюда. Ой, господи. Давай, давай. Все, ребят, я поехал. Все, давай, давай, пока-пока. Маленький. Ага! Где Где ты, черт возьми? Будь ты проклят! Ай, Илья, стойте. Здесь сейчас... Что будет одна? Я ее проехал. Ладно, ничего страшного. Всё. Прохождение 6 минут. Так, ну что, ребят. Вот я и прошел первую главу. Потом будем проходить вторую, третью и четвертую главу. Ну а на этом я буду заканчивать свой видеоролик. Если вам понравилось это видео, то обязательно поставьте лайки, подписывайтесь на канал, пишите комментарии, чтобы я выпускал подробные ролики, видео по этой теме. Давайте, ребят, всем удачи, всем пока-пока.